Спасибо. Так, Магомед Расул Магомедович будет говорить? У него не подключается динамики, поэтому представлю школу я вот после школы, после ВИДИ. Тогда да. Студентов РЦНК Мумбай. ВИДИ, пожалуйста. Спасибо, господин профессор Столяров, спасибо, Индира Гадзеева. Поздравляю всех с Днем международного родного языка. Как раз в этом же месяце, 27 февраля в Махараштре, мы отмечаем День языка Марати. День рождения нашего великого поэта, писателя Вишну Ваман Ширваркар. Я очень горжусь тем, что говорю на марати и на русском языке. Марати – это 10-й язык в мире, на котором разговаривает более чем 9 миллионов человек. Сегодня студент Российского центра науки и культуры Ведант Мадани будет читать поэму Суреша Бхата «Лабале Амаса Бхагья Болото Марати». Это звучит на марати. Пересказ на русский язык подготовила известный ученый, переводчик и наш большой друг Нина Краснодемская. Пожалуйста, Ведант Мадани. Язык марати. По счастью, наш родной язык марати и встречу нашей слит. Как сердцем нашим, он марати. Благая доля говорит на нем язык марати. Он с кровью в жили наши влит. Марати. Внимать ему марати. Он научает нас обычаям и вере. Наш язык марати. В огромном мире он нам точно мать. Язык марати. Рассудком нашим правит он. Язык марати. Он сердцу жизни ритм внушает. Наш марати. И в смене поколения даром вечным он переходит. Наш марати. В младенцах он взрастает и развится. Наш марати. Подростками взрослит и шалит. Язык марати. В стране маратов он душа любого дома. Наш марати. Цветами заодно нам шлет. Улыбки наш марати. И шум лесной приносит к нам. Язык марати. Дождем с небес дарит благословение. Наш марати. И робким ветром остужает нас. Марати. Журчит в реке, гуляет по долинам. Язык марати. В бутонах он таится. В зрелых зернах наш марати. Он с урожаем открывает тайну жизни. Язык марати. В зверях и годах утверждает он богатство мира. Язык марати. В восторгах и печалях он вечно с нами. Наш марати. Он многое видал в веках текущей жизни. Язык марати. И скромно обитает в своем тихом доме. Язык марати. Но дверь гостям всегда готов открыть с любовью. Наш марати. Спасибо, Ведант.
Спасибо. Спасибо. Индира.